Дорогой Павел, привет. Друзья сказали, что есть возможность написать тебе письмо. Поэтому очень надеюсь, что ты его прочтешь. Если у тебя будет желание и возможность, напишешь в ответ. Понимаю, что ты находишься сейчас в непростой ситуации, но позволь передать тебе слова поддержки. Уверен, ты сам понимаешь, что в Украине есть очень много людей, которые переживают за тебя, беспокоятся, поддерживают тебя, не забывают, а главное, ждут твоего скорейшего возвращения домой, в Украину. Уверен, что именно так все и произойдет, и ты в скором времени вернешься на родину. И, несмотря на всю ситуацию, постарайся не забывать о том, насколько важно человеку оставаться самим собой. Буду ждать твоего ответа. Пиши, в принципе, обо всем, что тебя волнует и интересует. Все будет хорошо. Держись за людей, поддерживающих тебя. С огромным приветом. Сергей Жадан, 9 марта 2018 года, город Киев.